Это официальное видео, как обучают будущих бойцов полицейского спецназа Корт. Корпуса оперативного внезапного действия. Это там не то, что там баришку какого-то поймать или домушника. Это освобождение заложников, это борьба с бандами. Спецназ над полицией создают по образцу американского СВАТ, подразделения в правоохранительных органах США, которое использует легкое армейское вооружение. Штаты помогают финансово и присылают своих инструкторов. Это спецподраздел у своем наикращем выгляде. Первых кордовцев приняли на службу в марте этого года. С тех пор бойцы нового спецподразделения появились в восьми областях, а до конца декабря закончат подготовку еще в трех полностью. 2100 сотрудников по всей стране должны быть отобраны к осени. Захват особо опасных преступников, силовая поддержка оперативников, сдержание вооруженных группировок. Главная задача спецподразделения. Фактически Корт перебирает на себя функции Сокола после ликвидации управления по борьбе с оргпреступностью. У немає, а Сокол залишиться. Давай назвем його корд. І називають його корд. От так цей підрозділ знову формується, але вже під назвою корд. Аналогічні завдання, що були в сокола, що були у Корда. Но кроме штурмовых действий, часть кордовцев будет заниматься охраной свидетелей еще одна общественной безопасностью. Именно поэтому корд называют обновленным «Беркутом». Боец полка «Миротворец» Сергей Бондарь с новым подразделением успел познакомиться еще летом. Тогда у подозреваемых в убийстве бузіни принудительно взяли днк Сергей с товарищами приїхали їх поддержать. Нанесли удари по голові. Я втратив свідомість. Мене уже в безсвідомому стані затягнули в мікроавтобус. Ця людина, яка загинула, Кордівець у княжичах він тоді командував цією операцією. Мені декілька разів вдавалося оглянутися, Він сидів у мене за спиною поруч з водійським місцем. В тот же день в зданні столічної прокуратури кордовці блокували адвоката Сергія Войченка. Бывший слідователь прокуратури після личной встречи і ознакомления з програмою підготовки бойцов, уверен, корд обучають действувати з особою жстокістю. Якби корд використовували для розгину Євромайдану, то ми б мали не Небесну сотню, ми б мали тисячі загублених життів. Еще одна громкая история, в которой успел засветиться корт обыски в здании Госпогранслужбы. Но до событий в Княжичах ни одна из операций за 9 месяцев существования спецподразделения не вызвала столько вопросов. В корде профессионалы или пока еще дилетанты. Спецназ это не Сборная Рэмбо это командная работа, очень важна слаженность работы, понимание друг друга с полуслова, с полузгляда, когда есть доли секунды для принятия решения. Если мы говорим о двухмесячной подготовке корда, ну да, какие-то базовые навыки можно дать. Если у них не было какого-то бэкграунда серьезного, то говорить, что они уже готовые бойцы спецназа, наверное, рановато. По официальным данным, многие бойцы Курда раньше служили в Соколе и других подразделениях, воевали на Донбассе. Но каким был уровень практической подготовки тех, кто принимал участие в спецоперации в Княжичах? Как вариант, именно опыта не хватило тому, кто первым открыл огонь. Если брать за основу слова водия ДСО, то явно, что Тут навіть не треба ніякого розслідування. Понятно, що спідпідрозділ корд так, злочинно з застосував зброю. Якби корд почав працювати до того, як почало працювати ДСО, то е я певен, що керівник корду не загинув би. Сколько кордовцев участвовало в перестрелке, неизвестно. Нет информации и о содержании тех, кто нажал на спусковой крючок в ту ночь. Ярослав Кречка, Иван Ермаков, Сергей Ведмить, Наталья Неделька. Подробности недели. Телеканал Интер.